будет пиздец. Все, подключилась, бледовозка, все, ебем, короче, давай. Чау. Все нормально, чего вы орете? Пип-пип-пип-пип. Пожалуйста. Это скорее нервы. Пацаны, у меня тут война имперская. Зарежьте его. Зарежьте его на шашлык. Давай, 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 давай! Олеся, идем. Так, где Савелий? На Б, Сава, на Б. Тихо, тихо. Не могу. Чел, подожди. Гори. Коннектор попал. 85 коннектор. Не чали, кто не имеет на меня. Чёрт, чёрт! Как он прошел? Шорт. Найс, он пиздец. Минус 60. Бэксайд минус. Вот тут вот. Я теряю сколько тут патронов. Не стреляй, он нам нужен, Пусть я живой, пока что побудет. Это раньше не было делать. Да выходите, не бойтесь, никого нету там на пунктах. Флешка. Окни! Расстрелял АВП по майку. Я сразу говорю. На Алисину голову наводить симуляцию наблюдателя. Кто ты чё? Ну, если чё, Одну пульку. Да. Я вас ненавижу. Не, ну эти еще там 7-19, я считаю, просто прекрасно, реально найс. ну хоть А, там сначала надо какую-то залупу давать, а потом просто кванту. Там, блядь, не пизди меня тоже, я сейчас отойду, блядь, не пизди. Да, блядь, что ты делаешь, что это пиздец. Толя, не бей меня. Это не я. Ща. Это другое. Ок, не.
Огнестойкость убивай. называется, да? ЛС. Оу, е, motherfucker! Я решила. Молодец. Все, значит то, что у тебя будет 5. Вся крутая. А у тебя какой балл выходил? 440. Да. Почему я не удивлена, что это все? Заебись. Пиздец, блядь. Лучший. А, не, он увеличится. Ребят, я на 2 минуты отойду. Давай, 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 давай! Да, за него больше, чем за себя, слушай. Спасибо. Ча? Шорт. Лезь, лезь, лезь. Иди нахуй. Кого бомба? Я полетела. Блять, я дигл не засеял, пизда слона. Я так и знал, что ты сделаешь, я хотел убежать. Денис, Денис. Сак картошки занюхал и побежал. Не знаю, ты тут это что-то прибежал. Ну-ка, там. Толя, обслужи клиента. Хавать. Не хавай. Не Я хавай. попросил его похавать, а он в итоге взял А. картошку в печке сожрал. Ладно. Как ты там орал? Понимал, я наушники снял, да, полностью. И стоя перед монитором смотрю, смотрю, и ты там такой в телефон начинаешь пердеть. Пизда, блядь, это я. Ты выйдешь. Блядь, у меня нахуй сигареты наггетсы, сука! Ты что там уронил? Сука! Блять! Подожди, дай это юг узнать. Блять! Сука, какой пиздец! Это громко. Шардон не может. Вы, блядь, издеваетесь, вы уже убейте его, нахуй вдвоем будем робите. Сиками по коню Сиками по
He's so fucking trash. А, он один Не остался. убивайте его. Are you coming with me? Feed my fantasy. Are you coming with me? Feed my fantasy. По-моему, собака умерла. Круто. Я и сострадание. Очень классно. Что я пукнул? Помню Ливию Скребин. Ладно. Ладно. Жуть, я реально сейчас заплакала. Собака сдохла. Зато я пукнул. Собака сдохла, зато я пукнул, что? У меня собака сдохла. Зато я пукнул. Я плачу. Зато я пукнул. Зато я пукнул. Я уже успела зареветь, что у меня собака сдохла, а она не сдохла. А я уже пукнуть не успел. Вот теперь сдохла. Зато я пукнул. Какие-то вы сдохла. странные, если честно. Вот она, что ты на меня... Я слышу, собака упала такая. Она не сдохла, иди сюда. Как он не пришел. Так, я не понял. Можно у вас купить одну картошку за обычную картошку? А, Дай мне картошку, я тебе готова отдать за картошку. Нет, мы такую плату не принимаем. Ты картошку своровал? У меня ее куча, поэтому надо забирать. Я олигарх, тоже не знаю. О, картошка! нормально, чихнул. Ой, что это такое?